Второй день байк-фестиваля. Все хорошо отдохнули. Хорошо вчера погуляли. Чай попили. Самый хороший мотоцикл на этом байк-фесте. Кто-то уехал, кто-то приехал. Кругом шашлык, башлык готовится. О! Красавчик. Забирай. Не знаю. Это втыховая тема. Но это предполагаю. Ну это наш, да? Казах? Или? Ну. О! Так, ну, разгружаем аппаратуру. Всем привет, привет, всем привет, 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 привет. Как делишки, как нервишки? Все нормально? Отлично. Да, приятно видеть хороших людей. Взаимно, Сань. Вас чего? Кто-то. Сегодня волны. Хорошие волны. Море. Как-никак. Ну, далековато, конечно, МЖ. Я их на себе чувствовала. Вот так вот. Кого чувствовали? Муравьев. Муравьев, ладно. Ну что, ремонтируем? Поедет? Надеемся. Ага. Поедет. Когда денется? Блин, интересно прям. Ну а почему нет? Бензина не было, да, правильно? Ничего себе. Сейчас шлем упадет. Шлемак упадет со второй. Уже кольцо украли. Ничего себе. Кто у нас приехал? Привет, привет, привет! Ну нифига себе, красавчики! Вообще! Привет, привет, привет! Здрасте, здрасте! Вот такие вот вкусняшки делают пацаны. Так, ну что-то новенького короче, нет. Хоть попадешь мне в кадр. А? Да, хоть куда-то попасть. Да. Оставляй. Тут непростительно. Да. Тут вообще можно так, но там это. Анаконд, ну и тому подобное. И, конечно же, девчонки, несколько девчонок, спортсменок, красавиц. Ждем здесь, девчоночки, мальчишки, ближе к сцене. Не стесняйтесь, подходите. Оставляем свои домики. Оставляем нас часто и быстро, как вы дома оставили жены детей.
И ждем всех здесь у сцены, ребята. Ну что же, еще раз хотелось бы с вами со всеми поздороваться. Ребят, кого знаю, кого не знаю, кого видел. И всем, кто со вчерашнего дня с нами. Меня зовут Ахмед, буду два... Дружище, ты, наверное, ты прикуришь здесь. Все, хватает народу. Так, амбалов больше нету. Так, девчонки, теперь девчата, мощные девчата. Девушка, вы мощная? Вы мощная. Тоже к нам, ребят, тоже. Ребят, если вам не сложно, те, кто участвует, да, 2 килограмма, 22. Кто думает, что это много, кто немножечко ошибается. Кто думает, что это мало, ну, попробуйте как бы походить беременной. Это как бы тоже тяжело. Ребят, начинаем с мальчишек. Мальчишки на вытянутой руке, ну, по максимальному, то есть, ну, можно прижать к себе, я понимаю, тяжело есть, но не прижимать к груди, главное, хорошо? Стараться держать максимально на вытянутой руке, острием вверх. Хорошо, мальчишки держат? У нас есть здесь прекрасная девушка Люда, она записывает время, она засекает вас. Кто больше продержит, соответственно, в мужской категории забирает первое место. И наш приз от наших прекрасных спонсоров — это Карлсберг, Казахстан. Кто не знает, тот сегодня пил его пиво. Водка Архангельская. И, конечно же, у нас есть прекрасная Яна, которая расскажет про нашего спонсора из города Рудного. Яна, на секундочку, пожалуйста, можно вас? Еще один спонсор у нас есть. Да, говорит, не стесняйтесь, не кусайтесь. Друзья, всем привет! Я представитель лапши быстрого приготовления Грита, и сегодня мы будем угощать нашей продукцией. Всем спасибо! Ребята, бесплатно будут угощать, кто хочет кушать, пожалуйста, подходите к Яне, она богатая, всех накормит, в общем, все в порядке. Ребят, еще раз повторю, держим максимально, ну, я не прошу прям идеально, да, можно ближе к себе, потому что тяжеловато, но острием вверх. Девочки же держим вот так, хорошо? Ну, можно, девчонки, вот так, можно 2 руками, вам можно. Давайте 2 руками, наверное, да? А то вы охереете, честно говоря. Ну, тренироваться надо. Ну, ты, блядь, можешь лежа здесь лечь. Кента позови, вдвоем держите, блядь. Конечно, стоя. Конечно, блин, стоя. Вот у него вопрос, конечно. Ну что, ребят, давайте изначально будем знакомиться. Сначала мужская категория, да, девочки, постоим в стороночке немножечко, да? Так, с кого начинаем? Пойдем, дружище, пойдем. Давайте познакомимся с товарищем. Старый. Старый, откуда вы приехал? Город Петропавловск. Петропавловские ребята! С Петропавловска сколько километров проехал? 540. Иди отсюда. Я-то думал. Я просто географию не курил, видишь, не знаю. Да, спасибо. И держи. Ну что, Люда. Вы готовы? Are you ready? Дружище, готов? Ребята, вы готовы поддержать старого хищника на байк-фесте «Седлай ветер»? Держи, дружище, можешь 2 руками закинуть, но держи. Закидывай 2 руками, но держи на одной. Время пошло! И поддержим! Какой мощный старый! Да ни хрена он не старый-то получается. Вот это мужчина. Вот это тигр. Девчонки влюбляются, мальчишки раздеваются. Че ты заминжевался-то сразу, а? 3 года ходил в качалку, я обосрался от старого. Ну уже не херей, давай, не херей, поднимай выше. Вот. И давай. Старый! Не посрами Петропавловск! Красавчик! Ребята, реально же красавчик! Давайте поаплодируем старому! Это ни хрена не старый, ребят, это какой-то молодой, мощный мужчина. Людмила, время? 36,9, ребята, 37 секунд продержал старый. Старый, далеко не уходи, я думаю, ты будешь чемпом, скорее всего. Ну что, следующий наш участник, ребята. Так у него любовница там в совхозе живет рядышком. Серьезно? Так. Пойдешь? Он, ты не знаешь, он знаменитый пиздобол же, блядь. Он везде, у него и писюн 40 сантиметров, извиняюсь. Ну, я и говорю, да. А у вас что там у вас? Какое там вечеринка у вас в Питере? Так. Что, готов, Дима? Или Демьян? Или дружище? Димасик, готов? Людмила? Так, поднял, закидывай 2 руками и на счет 3 начинаешь. 1, 2, 3, погнали, ребята! Демьян из города Петропавловск. Давай. Ты как жениться собрался? Ты ее даже с сакса не вытащишь на руках. Давай, дружище. Вытягивай руки.
Смотрите, у Демьяна какая сильная левая рука. Теперь мы знаем, чем Демьян занимается вечерами. Он активно ее прокачивает. Ребята в Питере в курсе этого движения, как говорил старый, да? Все, Демьян, уже борзеешь. Нет, не считается. Минус 5 секунд из общего времени. Людмила, убираем. Минус 5 секунд. 51, Демьян! Я рад за наш город, что у нас есть такие сильные парни. Я рад за тебя, что у тебя такие сильные руки. Я часто вижу, что... Ой, я понимаю, что ты часто остаешься один дома. Все, дружище. Демьян, ты не уходи. Пойдем сюда, дружище. Смотри. Раз, два, три. Помчали. Раз. Опа. Одинокий будешь всегда, блядь. Все, Людмила даже не называй. Я забыл, как его зовут. Уходи отсюда, блядь. Прочь. Я тебе в женскую весовую категорию закинула. Будешь с девчонками сейчас биться. Выгоняй его из города нахрен. Да. Иди покури пока, подожди, пожалуйста. Есть Виталий из Житыгоры, ребята, житыгоринских ребят становится все больше и больше. Петропавловских двое. Житыгоринских, получается, пока двое. Ну что, давайте попробуем. На счет 3 закидываешь и на счет 3 начинаешь, хорошо? Раз, два, три. Начинаем! Поддержим Виталий из Житыгоры, ребята! Да это же какой-то памятник. Это же какой-то символ настоящего мужчины. Это же какой-то воин. Илья Муромец какой-то, а не Виталя. Вот это мощные волосатые руки, девчонки, обратите внимание. Виталий, всю жизнь за тебя болеет женщина в желтом, я не знаю. Давай, дружище, давай, ребята, поддержим Виталия! Это что за тигр? Виталя очень давно одинок, поэтому у него такие сильные и мощные руки. Виталя, сколько по времени? 54! А у Демьяна было 51, Демьян. Ну ты еще, давай будем честны, откровенны. Ты держал на короткой руке, он на вытянутой полностью. Пока в один. Это играя рука, балдей писем, конечно. И это он проехал на велосипеде, ребята. Мощный парень. Как, говоришь, еще раз зовут? Забруда можно. Забруда, дружище. Все. Понял тебя. Я тебя видел вчера ночью. Ты пьяный там в кустах спал. Так, ладно. Держи, Забруда. Также закидываешь, на счет 3 начинаем, хорошо? Ребята, на счет 3. Раз, два, три, погнали! Забруда пытается держать меч. Или меч пытается держать Забруду, пока непонятно. Но посмотрите на его позу. Элегантная, мощная поза. А-ля Советский Союз. С этого человека выковано много памятников, которые сейчас украшают центры наших городов. Но ты уж давай, не красней, все хорошо с тобой? Ну ты молодец, в любом случае ты молодец. Ты большой красавчик. С учетом того, что ты как вчера исполнял, пил много, молодец, много сил у тебя. Время, наверное, не будем, да? Время от жизни. Николай, наш вчерашний алкотест почти чемпион, почти. Но Николай где-то филонил, где-то пропускал, и поэтому выиграл у нас Антоха. Кто помнит, кто был с нами вчера. Я отойду подальше, я вижу твое состояние, по-моему, им тоже подальше отойти. Подними. Ты что делаешь? Ты наверх же его надо, брат. Бля, ты кого-нибудь зарубишь. Я ж никого не обижу, блядь, я просто красиво... Я просто зарублю нахрен. Я, бля, никого не обижу. Я поэтому и говорю, отойди подальше. Николай, наверное, не будем шутить. Вы, наверное... Где у нас этот? Кто у нас здесь есть? Короче, я без шуток, ребята. Мы просто костанайские ребята. И конкретные. Давай, короче, поднимай на руки. Не, давай, как все ребята, переворачивай и держи в полный рот. Не сможешь. Подожди, давай начнем вот так. Давай начнем вот так. Давай нормально, Давай сразу, не тяни время, Николай, серьезно, да? Хорошо. Давай, наверх, двумя руками. Ваш рудничанин, Серега. Я не рудничанин, ну ладно, наш. Давай, время не тяни, Коля. Ребятам всем... Давай, ладно, хорошо. В женскую категорию его внесем, может быть, выиграет. Считаете, Людмила, нет?
сейчас выронит и проткнет себе ногу насквозь. Ой-ой-ой. Слышь, хорош, ты что гонишь в натуре? Я же тебе говорю, ты что, блядь, Конор Макгрегор, что ли? Отпусти. Зарубишь нахуй кого-нибудь. Все, хорош. Колян, ты поучаствовал сегодня в конкурсах, на сегодня, наверное, достаточно, я думаю. Все, ребят, поддержите вон там за кустами, когда пойдете. Девчонки, давайте, ваша весовая категория. Поданец, он приехал из Севастополя. Симферополя, да? Севастополя, с первого раза угадал, значит, получается. Севастополя, этот человек сделал железную жопу, и, по-моему, не один раз. Так что этот мужчина Iron S-ом. Ребят, попробуем, поддержим старого, ему 923 года. Вот это вот да. Вот это вот старый, вот это пенсионная реформа в России. Человек из Екатеринбурга, приехал из Севастополя, мощный, 73-летний мужчина, в полном рассвете сел. Только на голову себе не вырыкни, итальянец. Итальянец будет мужчиной, держись, все хорошо. Виталий, у тебя появляются конкуренты. Конкуренция нарастает. Итальянец, держи, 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 держи! Виталя, по-моему, тебя сейчас отделают пенсионеры. Уже филонишь, нет, не филонишь. Все. Итак, Людмила. 56, 54-56. Ну нифига, у нас чемпионы, ребята. Поаплодируем итальянцу, самому мощному человеку с железным задом. Я вас поздравляю, сейчас вам подарочек прилетит обязательно. Дадим подарочек, да? Сразу отблагодарим итальянца, чтобы он пошел праздновать со своими друзьями пешком в Симферополь обратно. Как дошел, бляха-муха? Ему в Алмату ехать завтра, блядь. Да, блядь. По-моему, он просто всем рассказывает, что приехал в Симферополь, а садись под рудом где-то живет. Ох ты! Ребята, у нас несколько подарков для этого прекрасного человека. Во-первых, моторное масло, оно всегда пригодится в пути, в дороге человеку, который делает железную жопу не просто так. И, конечно же, подарки от нашего спонсора Energy Grito. Energy Grito, запоминайте, ребят. Это производители наши собственные. Казахстанский бренд, город Руды. Поддержим наших. Наши начали реально что-то делать полезное, вкусное и реально шикарное. Я попробовал несколько уже паков. Реально прикольно. Не хуже, чем зарубежные аналоги. Ну что, спасибо большое. Пару слов? Да, я хочу сказать пару слов. Вот этому человеку, который голый вот там стоит. Я вчера по пьянке обещал ехать в Алма-Ату. Блять, вместо Екатеринбурга. Я хуй. Приходится ехать в Алма-Ату, блядь. Не, пацаны, если вы меня все поддержите, чуть-чуть маленько. Нет, погодите секунду. На бензин, мне сейчас сложитесь, я уеду в Алма-Ату, мне пора вообще куда ехать. Ребята, предложение услышаны. Просьба услышана. Ребята, я думаю, поддержат, ведь все знают итальянца, он живет в 20-м, по-моему, домике, в общем, в том углу вы его найдете. Ты когда сказал, что стоит мужчина без одежды, я думал, забрал у него одежду, блядь. Ладно. Спасибо большое, итальянец, давайте ему поаплодируем и перейдем к женской весовой категории. Девчонки, пойдемте сюда. У вас немного, как раз смотри, сразу пошла. Донаты полетели. Донаты пошли. Ребят, девчонки, пойдемте, не стесняйтесь, пойдемте. Это наша знаменитая Надежда. Пойдемте, девочки, пойдемте. Вы давайте с этой стороны, пойдемте со мной. Вот так установитесь с этой стороны. Петропавловска. Прекрасная девушка в теннисной бейсболке будет сейчас тащить за свой город. Юля готова? Ребята готовы? Поддержим Юлю! Раз, два, три, погнали! Юля не только мать 7 детей,
троих удочеренных и усыновленных, она еще прекрасно готовит борщ. Наверное. Юлечка, умничка. Пытайся вытягивать ручки. Очень, не проткни, главное, себе ноги, хорошо? Юля, конкурс конкурсами, а ноги не отрастают, хорошо? Будь внимательнее. Юля сейчас показывает всем свои прекрасные виниры. Сразу видно, у нее богатый супруг. Не пожалел ей 500 тысяч тенге. Или сколько там виниры стоят? Не опарывай, поднимай. Минус 3 секунды. Выше, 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 Юлечка, выше, выше, выше. Ты сейчас на мостик станешь, Юлечка, даю. Все? Нет? Нет, уже все, Юль. Сил не хватает, я вижу, сил не хватает катастрофически. Но ты большая молодец. Сделала рекламу и мужа, и виниров, и показала, какая она мощная. Сколько секунд у нас? Минус 5, если Людмила сделать. 45 секунд. 45 секунд, Юлия, умничка. Молодцы. Поехали, давай. Теперь давайте с вами. Я Ульяна из Петропавловска. Я Ульяна из Петропавловска. Ну не я Ульяна, она Ульяна из Петропавловска. Ульяна, смотри, острие очень острое. Не проткни ножки, хорошо? Хотя протыкай. Вот. Павловска, поддержим, ребята, из Питера приехал человек. На вытянутых ручках Ульяна. Раз, два, три, помчали! Ручки, ручки на вытянутые. Улечка, не можешь? Вытягивай. Держи. Очень тяжело Ульяне. Она еще не рожала, она не знает этой боли, сколько надо сил. У Юли уже 3 детей, поэтому она может спокойно их держать. Ручки вытягивай, Ульян. Ульяна, штраф летит уже. Ручки вытягиваем. Вытяни. Нет, нет. Тяжело? Тури Багира, как пантера сзади подкралась. Давайте познакомимся. Багира, Рудный. Багира из города Рудный. Рудничане здесь стоят, здесь голосуют, болеют, что-нибудь происходит вообще? Ты одна? Эх, бляха-муха. Люблю свою работу сегодня. Багира. Из Рудного. Я теперь Ахмед из Рудного, если что. Нахрен же ты уезжаю. Я? Я из Рудного. Вообще, я из матери изначально, а потом сейчас буду из Рудного, получается. Так, Багира из города Рудный. Поддержим на счет 3 на вытянутых ручках. Раз, два, три, помчали! Багира показывает просто феноменальную концентрацию. Багира участвовала в таких передачах, как «Последний герой». Заняла там последнее место, но с самого начала. Багира тренируется плаванием, занимается, вернее, плаванием, мозгоебством и чем-то еще там жены еще занимаются. Я видел, как она таскала сегодня здесь баллон неподалеку. Серьезно, это серьезно. Здесь большой баллон лежит от кировца. Она его укатила, сказала, в Рудном пригодится. Очень сосредоточена Багира. Большая умничка. Так, ее нужно было с мужиками, по-моему, ставить, нет? Учись, кстати, Антоха из Житогоры. А? Она тебя... А тут, блядь, как его, Димка, блядь, прихерел-то с Петропавловска, когда она держала. Аж застеснялся. А, вон нет, они одних виниры на двоих. Багира, ты большая умничка. Сколько у нас по времени? 48 секунд! Чистых, Юля. Нужно быть чистые, откровенные. Да, пока остаешься. И у нас еще 2 прекрасные девушки. Теперь вон с Антохой общаться получается. Вас зовут? И старше на шее. Поддержим ее. Раз, два, три. Появляются вот такие конкуренты. Ты же знаешь, когда у них вокруг появляется кровь, пиздит его и погоняет из хаты. Просто мощная девушка, просто мощь. Сынок, смотри. Меньше, но ты большая молодец. Я понял. А кто не понял, то... Так, ну вот спонсоры нашего фестиваля. Сейчас мы будем дегустировать.
все, что можно, вставайте в очередь. Самое хорошее, что у нас здесь? Водочка Водочка архангельская. Так что Главное, переодеться он может. стаканчиков много, любителей водочки тоже много. Огурчики под закусочку. Так что пусть эта водочка будет для пользы, а не во вред. Че, кухарим, да? Кухарьте. У нас фирма не богатая, мы сами все делаем. Правильно. Тем более вы это умеете делать. Рок-н-ролл! Победитель, угощаешь всех, да? Вы два победителя. Стас! Привет! Не какал 2 дня, что ли? Что с тобой, брат? Ты иди отсюда. Что это такое? Это ливер, брат. Это ливер. Давай. Ребята с пивными животиками. Профессионалы. Любители пива. Один человечек нам нужен. Один. Нет, ты тоже не пойдешь. Не. Виталя, ты уже поучаствовал. Почти выиграл. Ты... Иди отсюда. Медведь. Вот этот по-любому пиво любит. Ребят, Я не пью уже. есть шикарное. Пойдем сюда, дружище. Шикарное предложение. Сейчас там ребята, организаторы, уже почти подготовились. Андрей, что там, шевеление есть, да? У меня ребята уже стоят. Забери меня полностью. Туда. Ребят, кто первый выпьет пиво, тот у нас чемп. Есть подарок для чемпа? И еще, наверное, пиво насыпем, да? Ну, легко. Организаторы у нас вообще шикарные ребята. Кто его не знает, это дядя Андрей. Дядя Андрей сам профессионал по пиву, но уже в пенсионерах. Может быть, и не в пенсионерах, если бы не супруга. Но он мог. Дядя Андрей или как сам сдерживается, чтобы не выпить. О, Андрюша, свои фанаты появились. На чуть-чуть подлить. Ребята, возьмите пиво, но, пожалуйста, не пейте, хорошо? Не пейте, тебя первого касается. Ты прям голодным взглядом смотришь на это пиво. Тебе видно девчонки, где она здесь, которая сосет любимая. Телестрочка. Вадим Качар. Вадим из Качар. Женя Рудный. Женя из Рудного. Горыныч Петропавлов. Он синий, нахуй. Он синий, или под мифедроном, я не знаю, что с ним. Стой. Ребят, чокаемся, и на счет 3. 1, 2, 3, выбиваем, кто быстрее. Кто прольет,
тому штраф, ребят, сразу говорю. Гоу, ребята, поддержим наших пивунов. Это Тигр. Это Петропавловские ребята. Давай. Еще чуть-чуть. Еще немного. Ребята. Это что за Тигр? Ребята, чуть подальше. Нахуй, бля, газета «Пресс-экспресс» побежала, бляха-муха. Отходите с телефонами чуть-чуть. А ты где был, брат? Я тебя искал. Не пьешь пиво? Ты пельмени бомбишь? Провели конкурс. Извини. Да допивай, пожалуйста. Так, ребят, единственный вопрос. Ты вот такой вот здоровый парнишка, что-то из Качар, там, тут ты сюда пришел, здесь с такой походкой, что ты обосрался в конце? Я водку сильно пью. Я же тебе говорил, кто пиво пьет. Пиво моя жена сильно пьет. А где твоя жена? Там для как для конкурса нужны девчонки. Она дома сегодня. Охуенный муж. Это идеальный муж. Жена дома носки стирает, а я здесь бухаю пиво с девчонками тусю. Так бывает. Бывает. Получается, ты как язычком туда что-то нырнул? По привычке, наверное. Что-то языком там пошурудил, у меня кот так пьет, блин. Ну ладно. Ребят, спасибо вам большое. У нас есть чемпион. Где наш чемпион? Где он? И он! Наш чемпион! Наш Тигр! Наш пивной король! Бир Кинг! Ну что, дружище, я тебя поздравляю. Спасибо тебе большое. Пиво вкусное, скажи. Я его не пью, но, сука, это вкусное. Это вкусное, потому что это завод Карлсберг, наш спонсор, ребята, Жатецкий гусь. Спасибо, кстати, им. Организовали, подарили нам пиво, дали возможность нам сегодня потусить и повеселиться. Ребята, подарки от наших организаторов и от нашего спонсора. И еще одного спонсора, водка Архангельская. Ребята, говорят, натуральная, хорошая, прекрасная. Ребята, прекрасно вам отдохнуть, спасибо большое. Иди косым, пойдем посым. Давай, такой вот у меня юмор. Девчонки, ребят, если не сложно вам участвовать. Этот муж и на коленях, и с ребенком, и два зуба нету передних. Вот это женщина. Настоящая русская баба. И мужа отпиздит, и сына отдаст. И коня изнасилует, если захочет. Так, девочки. Пошли. А? Нету трубочки? Я тебе попозже дам трубочку, хорошо? Ух ты какой! Ой, иди сюда. Я тебя не видел, ты где-то за забором тусовалась? Проверьте ее на наличие. А, нет, заплатила, да, заплатила. Ага. Ты тоже заплатила? Ладно. Вот эта девочка! Вот эта девочка! Трубочка, иди отсюда, он там стоит с трубочкой своей. Приперлась с трубочкой, да? Я, говорит, люблю сосать через трубочку. Ты же так без трубочки же, правильно? Кадр очень красивый. Не, вот тем, вот за спину. Так, да. Все отлично, вообще прекрасно. Во. Понесло, по-моему. Ты прекрасно. Давай, пока ни с кем не попрощался. Будет мужской для девчонок от меня, но стриптиз для бедных такой. Такой стриптиз для бедных, знаете. Когда штаны... А там трубочка, блядь. Где моя любительница трубочек? Не уходи сегодня. Я с тобой. Сегодня с утра не бзди, что тебе нужно холодное. Я хочу холодное. Ну, блядь, бухай. Что потом, как твой муж здесь на коленях не сидит перед женой? Нет. Ты имеешь в виду, да? Как тот, который... Она выиграла. У нас есть победитель Махамата Житы горы. Ну и, конечно же, Надежда. Караганда. Такси, Караганда. Надежда на будущее, бля. Вот нам бы такого президента, да? Пиздец им был бы сразу первый же год. Спились бы хреном собачьим. Хоть холодненькое? Нормально. Ну, пойдет, да. Слушай, прохладное, вполне себе. Пиво прохладное. Кстати, ребят, вон там стоит дядя Слава. Шикарные шашлычки у него, кавказские. Девочки готовы? Да. Мальчики? Публика готовы? Да. Еще раз. Раз, два, три, помчали! Не проливаем, девчонки. Не проливаем. Как бы сказал ваш муж, не проливай, а глотай. Девчонки, быстро. Юля молодец, умничка. Тяжело идет, сделайте
Надя! Шустрее, Махабат, давай, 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 давай! Я считаю ровно до 10 и останавливаю конкурс. 1, 2, 3, 4, 5, все вместе, 6, 7, 8, 9, 10, стоп! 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 Караганда, Караганда, Махабат. Ты это, наверное, к мужу иди. Кувшина, да, ребятам? И к мужу иди, наверное. Хорош. Ты мужа ищешь? Вот он стоит. Все хорошо. Кувшин кому? Мужа отдай, бля. Вот ребята стоят, вот сбоку ребята стоят. Им отдайте, пожалуйста, кувшинчики. На халяву уксус участвует в конкурсах. Я подержу. Спасибо. Здесь какой-то фонарик. Фонарик. Ребят, кто пьет водку, я отдам. Она кому-то хочет дать, ребят. Языкастый там не это. Стоит там. С вами через 15-20 минут конкурс. Повеселимся. Ну а далее у нас концерты. Хорошо? Приятного всем дня. Байкфест. Седлай ветер! Красавчик! Читатель пьян, разлив вино, шагнул в окно, танец слов на боке, бессонние. Танец слов на боке, на странице произведения. Это игра. Гитар на сцене. Сектор газа.